А я такого выбора не имею. У меня есть приказ, и я его выполню в любом случае. Боковой 5. Что предлагаешь? Мне некого тебе послать. Некого послать. Сейчас понял прием. 203 курс 60. На курсе 260, 360, 203. На курсе 360. Восьмому сейчас Верпольский окажет помощь. Восьмому Верпольский окажет помощь. Я радиус прием. Я стрелял в свою сторону, стрелял из минометов. Разрывы видел, подкорректировал. Метеор, буря 32 на связь. 11, 10 прием.
выручать, прием. Я понял тебя, я понял. Все силы принимаем, чтобы выручить. Все силы принимаем. 8-му сейчас вертушки окажут помощь. 8-му вертушки окажут помощь. Я радио прием. На приеме. Прости, сержантиза, я понял, что ты не пройдешь, не пройдешь. Куда еще? Развернуться вправо, влево. Контроль 6. Я стрелял в твою сторону, стрелял из минометов. Разрывы видел, подкорректировал. Метеор, буря 302 на связь. 11-й, 10-й, прием. Я понял тебя, я понял. Все силы принимаем, чтобы выручить. Все силы принимаем. 8-му сейчас вертушки окажут помощь. 8-му вертушки окажут помощь. Я радио прием. На приеме. Прости, сержантиза, я понял, что ты не пройдешь, не пройдешь. Куда еще? Развернуться вправо, влево. Контроль 6.